Дежавю. 12 лет назад точно так же мы с тобой здесь гуляли вместе. Помнишь? Помню. Ты любила пломбир с шоколадной крошкой, да? А ты ванильная. Да. И мы всегда откусывали друг у друга по 3 раза. Чтобы все были здоровы. Чтобы никогда не расставаться. Эй. Если нас кто-то из знакомых увидит. И что? Разве любить это противозаконно? Вот я люблю тебя. И готов кричать об этом на весь свет. А не надо об этом всем сообщать. Мне скажи. Одной. Я тебя люблю. Давай никогда не расставаться. Давай. Вот здесь лежало 4 пирожных. Нас тоже 4. Ты, я, Алина и Леша. Тарелка уже пустая, кроме тебя никто не ел. А тебе что, жалко, что ли? Да мне не жалко. Я хочу, чтобы ты делилась, Яна. Не, ну если тебе жалко, я, в принципе, могу тебе денег отдать. Слушай, ты при чем здесь деньги? Ешь на здоровье, но нужно думать о других. Сколько? Что мы живем. Чего сколько? Ну, денег сколько? Да какие деньги? Дело не в деньгах. Ну ешь сколько хочешь. Я же не об этом. Да послушай. Руки Постой. свои убери от меня. Что Здравия. происходит? Тихо. Прости, я задержалась. Я журнал заполняла. Я знаю, что ты из-за Яны задерживаешься. Слушай, я подумал, может, все-таки Спасибо. позвоните Вике, а? Объяснить, что не уживаемся, а может, приедет, заберет. Чего вдруг? Да потому что рушится все. Я не могу с ней общий язык найти. Ты приходишь поздно, и Лешка себе места не находит. Мы семья или как? Вообще-то она тоже твоя семья. Но характер-то как быть? Лукашев, а что ты хотел? Вы сколько лет не виделись? Много. Не знаю. Договариваться как-то надо. На компромиссы идти. Выстраивать отношения надо, понимаешь? Ну да, ты права. Надо потерпеть просто. Выстроим отношения. Я могу на тебя рассчитывать? Да. Есть будешь? Пельмени. Ну, мы же задерживаемся, больше ничего нет. Ну, хорошо, пельмени так пельмени. Вспомним студенческие годы. Егор. Егор, Да. слушай, ты помнишь, я говорила тебе про мальчика, родители которого погибли в автокатастрофе? Да, конечно, помню. Чтобы его усыновить, для начала нам нужно пройти школу приемных родителей. Это что такое? Там с нами будут работать педагоги, психологи, рассказывать о специфике жизни с приемными детьми. А ты чего такой напряженный? Расслабься. Родной мой, я уверена, что у нас с тобой все получится. Вот и видишь, нам отдадут этого мальчика. Ты только не волнуйся, ладно? Угу.
Так что, я могу нас записывать? Да, конечно. Ну вот и славно. Похоже, у нее разрыв селезенки. Паркурщики, знаете? Знаю. Идиоты такие, что скачут по крышам, пока не покалечатся. Не идиот, это просто способ жизни такой. Нет границ. И если ж препятствие, любое препятствие можно преодолеть. Видимо, не любое. Давление упало. Готовьте ее к операции. Быстро. Помощь нужна? Нет, спасибо, я сам. Займись парнем. Почему? Потому что. Вдохни глубоко. Срочно на рентген его. Ребра посмотрите. Хорошо, Егор Львович. Как мне нравится, когда ты меня слушаешь. Разрыв одномоментный. Отсос. Есть. Пульс 120. Артериально падает. Подключай. 70, Серег. Готово. Скальпель. Зажим. Черт, ну не могу же я всю селезенку удалить. Попробую зашить. Крови хватит? Более чем. Красивая девчонка. Юная совсем. Как ее так угораздило? Так, первый разрыв. Серег, спасешь девчонку, слава даю. На море ее повезу. Ты это Насте не забудь сказать. Помни золотое правило. Не крути шашни там, где работаешь. Ко мне это не относится. Конечно, к тебе это не относится. А мне поздно уже, я с Настей закрутил. Ты же знаешь, Серега, я никогда святым не был. А до сих пор Настя не замечала, надеюсь, и не заметит. Не замечала. Она тебе просто говорить не хотела, а так все замечала. Потому что верит. Или, может быть, ее все устраивает. Она глупышка, конечно, но миленькая. Накрывай место разрыва сальником. Как ловко у тебя все это получается. А ты не боишься, что я Насте все расскажу? А смысл? Хочешь, чтобы хорошенькая девочка плакала? Зачем тебе это надо? Или ты хочешь, чтобы я с тобой на Кавказ поехал, а? Так ты только намекни. Миша, следи за давлением, а то я с тобой на Кавказ поеду. И как на тебя девки ведутся? А ты у Насти спроси. Сохранили селезенку. Ну все, теперь эта девочка точно моя. Ты так в этом уверен? Ну, я в смысле, кто ее из наркоза выводить будет? Мам, как там Поле? Больше всего меня сейчас беспокоит, как ты. Куда подевались эти врачи, а? Так, я сейчас. Здравствуйте. Здравствуйте. Наконец-то! Кто-нибудь мне скажет, что с моим мальчиком? Мам, я уже не мальчик. Мне 19. Волноваться пока никаких причин нет. Переломов нет. Есть трещина в правом 9 ребре. Ушиб почки. Если в течение нескольких дней ухудшений никаких не будет, то мы домой его отправим. Скажите, а как там Поле? Что с ней? Да помолчи, ты сейчас важно, как ты. Сейчас идет операция. Вы что, ждаете ухудшения? Нет, мы ничего не ожидаем, но не исключаем. Надо понаблюдать. Покой и прием назначенных препаратов – это все, что сейчас Коле нужно. Может быть, распочка, тогда переведем мальчика в НИИ урологии? У нас же кто-то был там, да? Я думаю, мы именно так сейчас и поступим. Я позвоню. Послушайте, не надо никого никуда переводить. Коле сейчас необходим покой. Полный покой, вы это понимаете? Я уверена, что здесь ему не окажут должного внимания. Абсолютно с тобой согласен. Интересно, почему вы в этом уверены? Поверьте, Колю будет лечить лучший врач нашего отделения. Познакомьтесь, это доктор Лукашова. Никакой НИИ урологии и рядом с ней не стоял. Егор Львович, но только лишь потому, что вас рекомендуют очень приличные люди, я доверюсь вашему мнению. Да-да-да. Именно под лично вашу ответственность. Ну вот и славненько. Нет. Так нельзя. Вдруг кто-то зайдет. В кабинет никто без стука не входит. Пожалуйста. Я серьезно. Алина, я же ничего от тебя не требую. Никаких условий. Нет? Нет. Ну разве только одно. Слушайся меня. Так нечестно. А ну-ка поцелуй меня. Это что, это приказ? Да, это приказ. Приказ заведующего хирургическим отделением.
Я так не могу. До вечера. Егор... Егор, а что здесь происходит? А что случилось, Таня? У меня был деловой разговор с подчиненной. В чем дело? Ой, тетя Люд, что же вы одна? Давайте помогу. Помогай. Представляешь, мало того, что такая молоденькая, но еще и счастливая. В рубашке родилась. Подождите, а откуда здесь это? Нет, ну, Настя, а я откуда знаю, а? Молодой человек, что вы здесь делаете? Я тут вообще-то к своей маме пришел. Это не проходной двор, а хирургическое отделение. И если вы пришли навестить свою маму, то должны были одеть бахилы и халат, а также быть в сопровождении близких родственников. Моя мама тут не лежит, она тут работает. Вот как. И как же ваша фамилия, можно узнать? А ваша? Моя фамилия Котов. Я заведующий отделением. А, так это вы папина назначение из-под его носа увели. Моя фамилия Лукашов. Моя мама Алина, а папа Сергей. А чё ж ты сразу-то не сказал? Ах, вот ты какой. Ну давай я тебе покажу, что тут у нас есть. Я тут вообще-то уже 100 раз все видел. А что-то случилось? Привезли кого-то? Нет. Топуря, что это такое? Визитка моя. А что она делает у пациентки из 6-й палаты? Настя, ты чего? Это же как реклама. Ну, мол, если понадобится анестезиолог, обращайтесь. А в социальных сетях ты сейчас тоже рекламой занимаешься в рабочее время, да? Ну, вообще-то у меня перерыв, что хочу, то и делаю. Угу. Покажи, с кем ты переписываешься. Настя, ты ведешь себя как ревнивая жена. А ты что думал? Будешь крутить шашни у меня под носом с какими-то малолетками, а я буду это терпеть, да? Да в чем дело? У тебя гормональный сбой, что ли? Топуря, покажи, с кем ты переписываешься. Настя, что за наезд? Мы же договаривались, никаких упреков, наездов. Мы хорошо проводим время. У нас свободные отношения. Вот, значит, как это называется. Свободные отношения, да? Да пошел ты. Сейчас мы маму твою найдем обязательно. Я думаю, она здесь, в ординаторской. Ребят, Алина здесь? Сейчас вернется минут через 5. Хорошо. Давай-ка здесь посидим. А что с этой штукой делать можно? Ну, не знаю. Можно соседей подслушивать. А, я смотрел фильм про гангстеров. Там замки взламывают и подслушивают этой штукой. А что-то там крутят, я вспоминаю. Угу. А что у нас делать постороннее в отделении? Где белый халат, смена и обувь? А мы тут мою маму ждем. А кто ваша мама, молодой человек, можно узнать? Моя мама Алина Лукашова. Она сейчас придет. Странно. На маму совсем не похож. На папу тоже. Я на дедушку похож. Замечательный пацан, правда? Правда. Молодой человек, а вот бахилы вам все-таки придется надеть. Хочешь, послушаю тебя? Светошумовая. Кошмар какой. Ты чего меня не предупредил? Я просто сюрприз хотел сделать. Тебе это удалось. Почему после школы домой не пошел? Потому что там Яна. Она опять меня жизни учить начнет. Понятно. Ладно, я с ней вечером поговорю. Не хватало еще, чтобы ты из-за нее боялся домой возвращаться. Я не боялся. Просто сюрприз. Просто сюрприз. Что ты? Если бы не Егор Львович... Не нравится мне этот Котов. Он противный. Чего не противный? Он фонендоскоп, между прочим, подарил тебе. Все равно он нехороший. Добреньким, только притворяется. День сегодня такой тяжелый. А ты вообще в одежде в отделение ввалился. Татьяна Юрьевна, вот, пожалуйста. Спасибо. Алина Лукашова. В девичестве Зимина, выпуск 2003 года, специализация хирургии. Научный руководитель Котов Егор Львович.
Алина. 2003. Они к нам с мужем сразу после института пришли. Только она через полгода ушла в декрет, а он за них двоих пахал. Господи, этого не может быть. Ну вот, совсем другое дело. Папа тебя не узнает. А он меня и не увидит. Почему это? А смысл? Он меня все равно обратно сдавать собирается. Что за бред? А ну давай это посмотрим. Зачем вы все это делаете? Ну, на меня это мало. Зачем вы хотите мне понравиться? Я же здесь ненадолго перекантуюсь, чтобы маме не мешать, и все, привыкать не надо. Я не стараюсь тебе понравиться. Я просто хочу, чтобы мы были как семья, понимаешь? Ой, хочу, чтобы мы завтракали вместе, обедали, ужинали, в кино ходили. Вот так вот сидели бы, болтали, платье мерили. Я не хочу с тобой воевать. Я не понимаю, о какой семье идет речь. У вас своя семья, а у мамы своя. А я никому не нужна, я сама по себе. Теперь ты часть нашей семьи. Таня! Что случилось? Почему ты пьешь? У него родственники нашлись. У кого? У мальчика, которого мы хотели усыновить. Ну, понятно. Ну, слава богу, что есть родня. Значит, нам с тобой не судьба. Детских домов много. Егор, поехали, а? Танечка, с этим нельзя торопиться. Егор, я тебя умоляю, пожалуйста, поехали. Нам все равно ребенка сразу никто не отдаст. Но мы хотя бы выберем, начнем бумаги оформлять. Этим нельзя злоупотреблять. Завтра на работу. Егор, ты мне не ответил. Не надо на меня давить, Таня. Я вообще не уверен, что хочу воспитывать ребенка из детдома. Что? Ну ты же говорил, что согласен. Я ничего не говорил. Ты слишком много выпила. Давай поговорим об этом завтра. Ты согласился. Я поторопился. А сейчас я понял, что не хочу воспитывать чужого ребенка. Извини. Чужого ребенка? Я не одинока. Кто сказал? Она сама сказала. Ей надо больше времени уделять. Пойти куда-то вместе, как семья. Так. Кто бы мне 2 недели тому назад сказал, что ты будешь так говорить? Лукашов, я серьезно. Ну, я серьезно. Между прочим, серьезно, ты мне очень нравишься. Ну, ты слышишь меня или нет? Если отпустить эту ситуацию, то через несколько лет с ней вообще будет невозможно разговаривать. Давай не будем отпускать эту ситуацию. Я же не против. Может, тут сходим куда-нибудь? А? Пожалуйста. А что такое? Я током бьюсь? Сереж, я просто устала. Подвинься, пожалуйста. Что-то ты часто устаешь в последнее время. Так. По какому случаю такой боевой раскрас? Мы расстались с Гришей. Поздравляю.
По такому поводу я тоже губы накрашу. У тебя что, роза? А у меня будет... О, нежная сирень. Мне сейчас как-то не до красоты, знаешь. Мне очень сильно плохо. Я просто пытаюсь себя отвлечь. Плохо, детка, тебе было бы, если бы ты замуж за него вышла. Ничего, пострадаешь, пройдет какое-то время, встретишь настоящую любовь. Любовь? Я подумала, а вдруг это и есть настоящая любовь? Настя, очнись. Какая любовь? Ты ему не веришь. Каждый день ты ожидаешь от него предательства. Это любовь? Да не нужны мне ровные отношения, понимаешь? Мне нужна эмоция, страсть. Да, страсть – это именно то, что тебе сейчас необходимо. Но откуда тебе знать? Ты сама хоть раз в жизни на другого мужчину посмотрела? Да, куда уж мне. Как увлекательно проводит время наши сотрудницы. Татьяна Юрьевна, у нас обед. Лукашова, а вы почему вчера раньше времени ушли с работы? По личным обстоятельствам. Если у вас так много личных обстоятельств, может быть, вам работу сменить? Чтобы неудобств не возникало. Немедленно смойте с лица эту пошлость и вернитесь на свои рабочие места. А вам, Лукашова, отдельное предупреждение. Еще одно нарушение трудовой дисциплины, и я вас уволю. Это жизнь, детка. А ты слезы льешь по топории. Настя, Настя, ну постой. Ну что ты, все еще сердишься? Я не сержусь, я делаю выводы. Настя, ну все хорошо было. Ты же умная девушка. Почему нельзя как раньше? Потому что я уже другая, и как раньше уже никогда не будет. Все, Топырь? Нет, не все. Шоколадкой решил подкупить. Как ты любишь черный. Угу. Хотя, знаешь, кроме шоколадки у меня есть еще одно условие. Ну так давай озвучь. ЗАГС. Или я твоя жена, или дари шоколадки своим малолеткам. Так, Настя, стоп. Мы же договаривались. Не дави на меня. Ты на меня давишь. Я не давлю на тебя, Топуря. Ты свободный человек. За 5 метров скандалом пахнет. Ты чего здесь? Рабочий день закончился. Это у тебя закончился, у меня только начинается. Ночная? Угу. Что, опять за сладкое? Ай. Слушай, поговорить надо. Только давай не здесь. Тут одни нервные. Давай, пойдем, поговорим. Все, мне пора идти, все, мне пора идти. У Лёшки нужно уроки проверить, накормить детей, надеюсь, у них там перемирие. Подожди, Алин. Все. Дай мне посмотреть на тебя еще раз. Я такая счастливая, что, Господи, даже страшно как-то. Только это... Что? Мне кажется, твоя жена что-то знает. Она сегодня в ординаторской такой разнос мне устроила. Из-за того, что я вчера с ребенком раньше ушла с работы. Она просто помешана на дисциплине. А ты под руку попалась, ничего личного. Все равно, мне кажется, она что-то подозревает или... Послушай, я разберусь. Я мужчина и должен решать все вопросы. Ты согласна? Согласна. Сынишка у тебя хороший. Пусть почаще приходит. Ты ему тоже очень понравился. Знаю. Отвечай. Да. Где? На работе. В магазин зашел. Скоро буду, не ворчи. Не ворчи, говорю. Самому противно. Но я просто не могу ей сейчас сказать правду. Она переживает из-за этого неудавшегося ИКО, и ты понимаешь? Понимаю. Еще я понимаю, что у тебя есть жена, у меня есть муж. И правду сказать мы им не можем. Пока не можем. Я пойду.
У меня там дети одни. Алин. Пока. Пока. Что это? По какому поводу? Сюрприз. Ты теперь понял, почему я просила тебя приехать пораньше? Не хотела, чтобы твоя любимая телятина по-милански остыла. А я думал, что на ужин меня ждет очередная порция упреков. Присядь. Сядь, пожалуйста. Если честно, я сначала тоже так думала, но потом решила устроить тебе сюрприз. Егор, я обещаю, никаких упреков сегодня не будет. Только любовь. Ты же хочешь что-то сказать? Не, я вижу. Говори. Я планирую сделать еще одно ЭКО. Понятно. И это еще не все. Еще самое главное. Егор, я очень тебя люблю. И верю, что у нас с тобой будет все хорошо. Да, Таня. Обязательно будет. Я по тебе очень соскучилась. Таня, у меня был трудный день. Тогда давай расслабимся. Я просто хочу поспать. Хорошо, я тогда пойду с тобой. Тань, давай в выходные расслабимся, извини. Ну, хорошо, иди. Иди, отдыхай. А телятину по-милански тоже не будешь? Жевать тяжело. Таня, уж не начинай. Ты же вроде не планировала. А мои планы тебе, впрочем, как обычно, не очень-то интересны. Спокойной ночи. Лёшка, здесь все написано. Посмотри, пожалуйста, в книгу. Смежные углы, те, у которых общая вершина и общая сторона. Но это так сложно запомнить. Общая вершина, общая сторона, пожалуйста. Это все потому, что у меня телескопа нет. Да? Чем тебе телескоп поможет? Понимаешь, мам, телескоп это такая штука, которая помогает во всей жизни. С ним я буду счастливее и внимательнее, и с углами разберусь. Загнул ты, Алексей Сергеевич, давай. Но теперь все понятно. Что? Интересная история получается. Я тут сопоставила кое-какие цифры и поняла, что вы роман крутили с моим отцом еще до того, как он от мамы ушел, да? Ты этим вместо алгебры занималась? А это куда поинтереснее алгебры будет, знаете ли. Значит, вы крутили роман с женатым мужчиной, зная, что у папы и я, и мама есть, да? Яна, ты не права. Ты не знаешь, в чем дело. А в чем дело? Хочешь знать? Такая взрослая. Да, я хочу знать. Твоя мама сама выгнала Сергея, когда у нее появился новый мужчина. Я знаю своего папу. Он бы никуда не ушел, если бы вас не было. Но это никто не может знать. Я знаю. И теперь я знаю, кто виноват в том, что у меня нет семьи. Это вы во всем виноваты. Это вы все разрушили. Леша, занимайся. Ах, Коля, Николаша, да на край света ясно. Отчего это так разногишался? Жарко? Коля? Коля, что с тобой? Господи, бледный весь! Эй! Кто-нибудь, позовите Лукашова! У пациента приступ! Направился наш паркурщик. Фиксируем. Устанавливаем катетер в брюшную полость и диализ. Давление 70/40. Ничего. Так. Катетер установлен? У пациента судороги. Вижу, все в порядке. Не выдержит пациент. Под руку не говори. Что значит не выдержать? Ему же не 100 лет.
Пацан молодой, все функции восстановятся. Давай диализ. Вы сами рекомендовали эту Лукашову. Вы сказали, что она лучшая. Так и есть. Мой мальчик чуть не умер. Как такое могло случиться? Ее даже в больнице на тот момент не было. Послушайте, ночью дежурил другой врач. Он и спас вашего сына. Если бы моему ребенку прописали правильное лечение, то и спасать бы его не пришлось. Я так просто этого не оставлю. Тихо, успокойтесь. У меня есть связи в министерстве. Сейчас я позвоню, и я думаю, мы все решим. Послушайте, давайте мы пройдем в мой кабинет и там все обсудим. Пойдемте. Я хочу видеть главного врача. Я имею право. Ну что, как он? Все в порядке. Мы почистили. Жить будет. Я не понимаю, как это произошло. Где я допустила ошибку? На УЗИ все нормально было. Моча, биохимия, все в порядке. Послушай, я взял анализ, через час будет готов. Он живой, и это самое главное. Ты вытащил его. Да, перестань. Вовремя успели просто. Чудо, наверное. Да, чудо. Ты понимаешь, что я должна принять меры в связи с произошедшим ночью ЧП? Таня, прежде чем принимать меры, нужно выяснить, что произошло. Никаких предпосылок для отказа почек не было. Егор, я знаю, что Алина твоя любимая ученица. Но, может, не стоит прикрывать непрофессионализм? Танюша, ну, при чем тут это? Просто надо выяснить, в чем причина такого странного рецидива. Вот и все. А причина мне абсолютно ясна. Лечащий врач Лукашова просмотрела явные признаки почечной недостаточности и интоксикации организма, и поэтому она должна быть уволена, причем по статье. Тань, успокойся. Давай замнем. Мы же не такие вопросы разрулим. Значит так, Егор. От меня только что вышли родители мальчика. У них связи, причем на самом высоком уровне. И уж поверь мне, они этого просто так не оставят. И потом, Егор, ты же знаешь, что людей с большими связями обижать нельзя. Закончиться может плохо. За это должен кто-то ответить. Либо ты, либо она. И поэтому будь добр. Уволь свою ученицу, как ее непосредственный начальник. Танюш, я хирург. Я не занимаюсь кадрами. Я начальник в операционной. Если ты так хочешь, если без этого нельзя, тогда увольняю сама. Ты же у нас главврач. А ты что, боишься? Чего я боюсь? Что твоя любовница даст тебе отворот-поворот. Да сколько можно, Таня? Какая любовница? Она рядовой сотрудник. Ну тогда в чем проблема? Уволь ее, вот и все. Значит так, Егор, это мой приказ. И прошу немедленно привести его в исполнение. А расстрелять не надо? Всю жизнь мне будешь мстить. У меня все, Егор Львович. Выполняй. Алина, меня просто поставили перед фактом. Дело раздули. Я не понимаю, ты увольнять меня собираешься? Я тебя не увольняю. Я тебя отстраняю на время, пока все не успокоится. Егор, я здесь ни при чем. На УЗИ все было чисто, анализы в порядке. Алина, успокойся. Я знаю. Но сейчас не время лезть на рожон. Сейчас время отступить и затаиться. А я не хочу, я не виновата. Иди ко мне. Иди. Слушай меня. Я знаю, как лучше. И я за тебя отвечаю. Алина, между нами это ничего не меняет. Да. Я тебя люблю, ты меня поняла? Да, поняла. Ну тогда поцелуй меня. Хорошо. Как самочувствие? Как там Поле? Когда мне разрешат ее навестить? Погоди, тебя самого еще навещать надо. Выдал ты, конечно, вчера. Я ничего не выдавал. Послушай, ты ничего сказать мне не хочешь? Нет. Смотри, у меня в руках результаты анализа. Официальные, в которых ясно написано. Зачитываю. Острая почечная недостаточность произошла вследствие приема большого количества нестероидного противовоспалительного препарата, который мы тебе, Коля, не назначали. Где ты взял ибупрофил? Я ничего не брал.
Послушай меня внимательно. Из-за тебя могут уволить хорошего врача, которого уже отстранили от работы. И она ни в чем не виновата. Доктора Лукашова могут уволить? Хорошо, если не посадят. Между прочим, твои родители подали на нее в суд. Анализы у меня уже есть, поэтому рано или поздно мы все выясним. Очень я рекомендую тебе все рассказать. Я в интернете прочитал, что при проблемах с почками от этого обезболивающего только хуже станет. Так. Я и подумал, что это как раз то, что мне нужно. А зачем было вредить себе? Родители сказали, что после выписки меня сразу же в Лондон сошлют, что подальше от поля. Серьезный, сука. А я без нее никуда не поеду. Они говорят, что поеду как миленький. Но я и подумал, что если у меня будут проблемы со здоровьем, они меня никуда не отправят. Думал, потошнит и все. Видно, с дозировкой переборщил. Значит, поступим таким образом. Заявление мы на тебя писать не будем, но ты напишешь объяснительное. Договорились? Угу. Влюбленный. Ну что, жена, можешь не торопиться. Повоюем еще. Что это? А это результаты анализов и признание Коли в том, что он наглотался таблеток в знак протеста. И что это значит? А это значит, что ты ни в чем не виновата и можешь спокойно работать. Господи. Ой, ты спас меня. Прям камень с души. Если б не ты. Если бы не я, то результаты анализов посмотрел бы кто-то другой. Но я очень рад, что это я. Боже, как ты давно со мной такой не была. Какой такой? Ласковый, нежный. Алин, послушай. Я же вижу, что что-то не так. Я не знаю, из-за чего. Может, из-за Яны или еще за чего-то. Ты же явно от меня закрываешься. Да ничего я не закрываюсь. Закрываешься, Алиночка. Но ты же можешь мне сказать все как есть. Ты только не молчи. Это самое трудное. Алин. Спасибо. Спасибо. Мало того, что ты в моем кабинете, за моим столом, ты еще и в бумагах моих роешься. Что за тон, Таня? Почему ты так со мной Ты разговариваешь? зачем пришел? Алина не виновата в том, что произошло ночью. Парень признался, что наглотался таблеток, которые стащил в процедурный. Она не может быть уволена. Я тебя поздравляю. Твоя любовница вышла сухой из воды. А вот ты отстранен от должности заведующего. Что ты сказала? Потому что ты несешь ответственность за то, что у тебя пациенты из открытой процедурной препараты таскают. Сегодня обезболивающие, а завтра у нас наркосодержащие пропадать начнут. Я обязана это пресечь. Таня, ты серьезно? Абсолютно серьезно. На твое место назначен Сергей Лукашов. И он, в отличие от тебя, будет делом заниматься, а не шашни на работе крутить. Что ты несешь? Хватит! Хватит, Егор! Что? Что, циферки в уме сложил? Посчитал? О чем? Дата рождения ее сына. Господи, хотя что здесь считать-то? Да уже похоже, как 2 капли воды. Ты была права, Таня обо всем знает, да, впрочем, это уже не важно.
Главное, что с твоей репутацией все в порядке. Я так больше не могу, Егор. Алина. Я устала. Алина. Егор, Подожди. послушай меня, пожалуйста. Я устала все время прятаться, все время скрываться. Я устала врать мужу, Алина, испытывать тише, чувство вины. Я устала, я не могу так больше. Тише, успокойся. Больше не надо ни от кого прятаться. Я все знаю. Лёшка мой сын. Мне надо было раньше об этом догадаться. Таня тоже знает. И рано или поздно она все расскажет Сереже. Господи. Так что тебе надо сейчас самой ему как-то обо всем рассказать. Девочка моя, посмотри на меня, любимая моя, Алина, посмотри на меня. Все хорошо, слышишь? Все хорошо, мы вместе. Я всю жизнь об этом мечтал. Нам не надо больше ни от кого бежать. Ни от кого прятаться. Я прятаться не хочу, слышишь? Я хочу быть с тобой. Ты, я и наш сын. Иди ко мне. О, заходи. Давай. Проходи, я все уже сделал. Наконец-то справедливость восторжествовала. С назначением ты его заслужил, Лукашов. Спасибо. Правда. А чего таким угрюмым голосом? Мне надо тебе рассказать кое-что важное. Я люблю другого мужчину. Давно люблю его. Я жить с ним хочу. Развестись с тобой. Глубокий надрез. Это Котов, да? И давно у вас? Месяц. Сережа, прости, я больше уже не могу Ты это можешь скрывать. делать все, что хочешь, но Алешку я тебе не отдам. Лёшка не твой. В смысле? Лёша сын Егора. Да, сейчас ты меня убила, конечно. Прости меня. Значит так, завтра мы с Яной уезжаем. Сережа. Ты можешь ничего не говорить. Ты все сказала. Господи. Я тебе не мальчик для битья. Устроила показательную порку при всех. А тебя, если вовремя не выпороть, ты же не успокоишься. За столько лет совместной жизни я уже хорошо выучила, как с тобой обращаться. Да ты всю жизнь давила на меня, Таня. Всю жизнь заставляла делать то, чего я не хотел. Да, только благодаря этому ты имеешь то, что имеешь. Благодаря мне, моим связям, моему папе. Опять. Знаешь, мне иногда кажется, что ты ради этого на мне и женился. Опять, Господи. Да на что ты намекаешь, Таня? Что, я пустое место без тебя? Да меня достали твои постоянные упреки, твои обвинения, твоя ревность глупая. А меня достали. Твои измены постоянные. Я не могу, слышишь? Я не могу их больше терпеть. Ты меня всю жизнь держишь, как пса на коротком поводке. Шаг влево, шаг вправо, расстрел. Ах, вот значит что. Как пса?
Уходи. Я тебя больше не держу. Только я посмотрю, как далеко ты от меня уйдешь. Свободы хочешь? Ну, давай. Иди на все 4 стороны. Слушай, мам, а куда Яна с папой уехали? Сейчас же ночь. Они пока поживут отдельно. Но почему? Мы расстаемся с папой. Как это так? Папа с Яной будут жить сами по себе, а мы с тобой и еще кое с кем сами по себе. Кое с кем? Да. Помнишь доктор, который подарил тебе фонендоскоп у меня на работе? Да вот противного? Он не противный, он хороший. Так это мы с ним будем жить? Да. Но почему? Потому что он твой настоящий папа. Как это? Так это. Но у меня же есть папа. Ты взрослый мальчик. Я тебе сейчас все объясню. Алло. Алина. Я разошелся с Татьяной. Все. Все кончено. Я рассказала Сереже обо всем. Хорошо. Я еду к вам, мои милые. Все, ждите меня. Вы меня ждете? Конечно. Все, потерпи, скоро приеду. Все хорошо. Да, Егор.